вплоть до приглашения того или иного должностного лица, которое проигнорировало, допустим, э, обоснованное обращение граждан, не приняло соответствующее решение. Или еще хуже, если должностное лицо после обращения в приемную президента пытается преследовать заявителя ну, то есть мстить за то, что человек там понял какую-то проблему, вынес ее на федеральный уровень. К сожалению, у нас такие случаи есть, и на основании этого, вплоть до приглашения соответствующего должностного лица на заседание этой комиссии в Москве с вынесением соответствующих, так сказать, решений, включая кадровые решения. Сразу вычленил определенные, так сказать, вопросы под эгидой приемной Полномочного представителя привести с привлечением специалистов нескольких структур и БУВД, и я еще э, по -по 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 привычки представители э, полиции, прокуратуры, темные вычленяют уже на основе тех обращений, которые поступят, вот ту болевую точку, которая есть в районе или есть. Э, здесь вот в социальном каком-то, так сказать, образовании на упреждение, на разрешение для того, чтобы это не выливалось потом какие-то серьезные конфликты, скандалы, жалобы и так далее. Мы считаем, что может кто-то упустил. Вот, я представлю Харяскин Олег Алексеевич, заведующий приемный президент у нас в Пермском крае, соответственно, он во многом отвечает за организацию так сказать, этой работы, возможно, я какие-то нюансы, детали упустил, он тогда дополнит. Теперь применительно к ситуации здесь. Ну, в целом Добрянка э, район, э, как я уже сказал, приближенный к городу, но здесь у вас переплетение интересов не только э, ваших районах, э, тут, к сожалению или к счастью, не знаю, есть переплетение интересов и федеральных, и э, краевых, поэтому проблем немало. Обращений у нас тоже есть, и обращения э, Забранского района э, мы специально сейчас анализ не делали для того, чтобы сегодня эту тему здесь поднимать. Я думаю, если такая необходимость будет, мы ее соответственно доведем. У меня просьба только к одному понимать, что это некая ваша совместная площадка. А дома-то никакие. Поэтому, чтобы нам вот быстро продвинуться, да, мы-то смотрим. Ну, нас-то не устраивает 10 лет. Люди-то идут вот из этих 25 домов, и мы ездим и видим, что они действительно там. В совершенно в состоянии. Ну, да? в любом случае, вот я так, насколько понимаю, <как> в -по вы будете показывать, <как> определенный опыт ваш по расселению, правильно? Нет, ну мы ни одну программу мы не так не приняли, мы всех участвуем, <как> в том числе по жилью, но это исходит из наличия, конечно, средств. Если раньше мы осваивались, сколько нам выделяли, сегодня исходя из наличия собственных доходов. Что по домлянке, что по району я думаю, что территория многие так... Ну, проблема системная, да, потому что я знаю, что Чечевушка сейчас в с ней тоже, в общем-то, на, на это же пример, значит, ссылается, так сказать, не, не участвуя, значит, в каких-то программах. Нечем софинансировать? Да, нечем. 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 Приходится население принимать, и мне, и Сергей в городе. У нас главный больной вопрос сегодня обеспечение места в детских садах. Причем он сегодня для Добрянки, для Павлазова, для деви. Я еще детское детском саду не предъявил пять моментов, пять программу, по которой мы двигаемся и ведем. Но, как правило, сегодня приходит на прием молодая мама с ребенком, и я обязан и должен обеспечить с места в детском саду. Если она обращается к органам надзора, прокуратуру, в том числе, да, прокуратура вышла в суд, сегодня есть решение суда, потому что я обязан обеспечить в течение года, в основном, решение но, но, тем не менее, поток-то не прекращается, то есть люди все равно идут, и как бы, системное невыполнение вопроса, и лежит в моей плоскости, понимаете? И вот сегодня в этой ситуации как поступать? Честно говоря, я в строительном положении нахожусь. И э, то же самое происходит, значит, в Малазне, то же самое происходит в Диве. Вот 1100 детишек у нас сегодня нуждаются… 1100? Да. Ну, я цифру говорю, она немножко меняется. Примерно в, таком, в такой величине как бы, существует проблема. А, с ним, как и все, наверное, слышали о том, что президент нашей страны, наш Медведев, ну, обозначил как бы, решение вопроса о строительстве новых детских садов. Мы так, просто уже идем, но это же не одномоментно. Понятно, что пройдет достаточно много времени, там, год, два, может, больше, три, для того, чтобы мы а, что-то ввели и что-то как бы там реализовали. Да? Вот как будет в этой ситуации и взаимодействие с органами надзора, например, да, значит, а, понятно, что люди, придя ко мне, получив отказ, не пойдут в общественную приемную. И они будут далее транслировать на вас эту проблему и как ее решать, и как ее сегодня мы ее, в общем-то, будем совместно реализовывать. А частные, то, что губернатор развивает? А, все формы у нас как бы есть. Маленькая часть? Да, конечно. У нас есть, да, думаю, у нас 18 миллионов, у нас местный бюджет годовая, значит, величина. Мы два детских садика по Добрянке, мы так, реализации проекта у нас есть, один мы буквально в ноябре должны открыть на 85 мест, ну, как-то мы с ним напряжение, да. Следующий у нас как раз, там передала детский сад, бывший детский сад, он тоже будет заходить в стадию реконструкции, мы его ориентировочно запустим к началу следующего лета.